Генрих Сапгир. Небылицы в лицах. Здоров, Никодим. Здоров, Егор. Откуда идешь? С Кудыкиных гор. А как у вас, Егор, поживает? А на босу ногу топор надевают. Сапогом траву косят, в решете воду носят. Наши сани едут сами, а лошади наши с усами бегают в подполье за мышами. Да ведь это кошки. Комара тебе в лукошке. Наши кошки живут в гнезде, летают везде. Перелетели во двор, завели разговор. Кар, кар. Да ведь это вороны. Мухомор тебе вареный. Наша-то ворона ушаста. В огороды шастает часто, скок да скок через мосток, белым пятнышком хвосток. Да ведь это зайчишка. В нос тебе еловая шишка. Нашего зайца все звери пугаются. Прошлой зимою в лютый мороз серый зайчище барана унес. Да ведь это волк. По лбу тебе щелк. Неужели не слыхал никогда ты, что волки наши рогаты? Волк трясет бородой, пообедал лебедой. Да ведь это козлище. Щелчков тебе тысяча. Наш козел под корягу ушел. Хвостом шевелит, ставить сети не велит. Да ведь это Налим. Нет, не Налим. Мы про Налима не так говорим. Налим Никодим гордится собою. Налим Никодим носит шапку соболью. Ни перед кем ее не ломает. И шуток тоже не понимает.